Здрасте! Я решил проверять, что есть у величайших людей в холодильнике. Именно поэтому сегодня пришел в гостях у Марины, и сейчас будем проверять, какие у нее продукты в холодильнике, и что можно с этим готовить. Готово? Три, два, один. Да как так. Эээ, Ну, здесь куча всего. Марина, здесь <с downstairs> можно приготовить на, на, на человек 15. Спасибо привет. Привет, привет. Спасибо за гостеприимство, спасибо за то, что пригласила. Ну, ты, наверняка, не знала, с каким целью я, при я приеду к тебе. Вот так, вот я приехал как проверяющий орган. О, орган боже. проверяющий, который проверяет состояние холодильников, вообще увеличающих людей. Конечно, можно проверить, но мышь там повесилась. Да, отлично. Мы его приготовим. Начинается мощнейшая проверка холодильника. Что у нас здесь есть? Яйца Где? есть. О, яйца, отлично. отлично. Сыр есть. Берем моцареллу. Ну, это вот. то, что всегда должно а, валяться а в холодильнике. Это... Вот. Лимон. Лимон, это замечательно. Имбирь. Имбирное. Есть немного зелени. Ну это прекрасно. Салат, рукола. Ну это вообще замечательно. Есть свекла. Ой, вообще. Чеснок. О, да, одна морковь, потому что обычно ее много, но осталось ну, одна. Ну да. Любимая капуста моего мужа. Правда? Да. Я тоже очень люблю. И знаешь, что я тебе скажу? Это точно берем. Берем точно. Вот. О, это очень вкусно, Очень вкусно. Так, это, это мы уже берем, это сюда, это сюда. О, отлично. Хорошо, Потом что еще берем? Берем лимон. лимон, Прекрасно. лимон хорошо. Вот. Я берем сыр. Будем, делать, что это не моцарелла, вот. Нет, на, это украинская так. моцарелла. Вот так, вот так, чтобы не видно, что название моцарелла. Хорошо, хорошо. И будем его использовать. О, яйца. яйца, яйца, безусловно. О, величайшие яйца. Молодой чесночин. Да. А? И немного рукола. Рукола. О. Марина, да. у тебя есть величайшее масло, скажи честно? А, да, Там есть, честно. есть. О. Вот. Я, я был уверен, что величайшая соль. Органическая, первого отжима. Правда, вот. не оливковая, а подсолнечная. Отлично. Это Отлично. замечательно. Но это очень вкусно. У меня есть величайшая соль. Подходит? Отлично. Величайшая соль всегда. Отлично. Всегда приветствуется. О, какая красота. Ну, да. Вот теперь, смотри, нужна, я вижу там сковородка. Есть. Кастрюля нам нужна. Кастрюля есть маленькая. Ну, не очень маленькая, но есть. И, кстати... Вот такая. Подойдет? Ну, замечательно. Хорошо. Вообще замечательно. У тебя есть какой-то, знаешь, такие маленькие э, пакетики, прозрачненькие. Один. О, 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 слышу. О, отлично. Смотри, э, теперь чуть больше половины. Хорошо. Э, воды. Хорошо. И огонь. Ты знаешь, что я собираюсь приготовить? А? Что? Буду резать ингредиенты. Может, ты мне поможешь? Ты знаешь, у этого стола есть особая история. Ну, Он для здравствуй. меня высок. Готовить неудобно. Я обычно режу что-то на этом столе да. или с этой стороны. А здесь мы с мужем по вечерам быстро кушаем. О, да, правда? Это когда мы О. очень поздно приезжаем там, в 11 или в 12 ночи. Ага. И понятно, что нет полчаса там, или час готовить еду, а мы всегда свежее готовим. Да. Мы становимся, очень быстро нарезаем, потом здесь сервируем и даже не садимся. Мы стоя кушаем. Это быстро, весело, в удовольствие. Это романтично. И это объединяет. Мы очень часто готовим вместе. Смотри, Спасибо. вот столько достаточно. Эх, вообще достаточно. О, это любимая капуста моего мужа. Честно говоря, я всегда говорю нет, не покупаю ее, но всегда ем салаты, которые он делает. Так, я пытаюсь открыть, чтобы запаковать остатки Молодой. сыра. Да, о, <связь> правильно. А я. Я буду чистить молодой чеснок, который чистится очень долго. А нравится чеснок? Да. Все тогда я я побольше. Ну что? О, что, что делать дальше? О, мне появилась некая Лимон. идея. Давай это его помоем в кипятке, а потом а. будем его использовать. Хорошо. Как, сейчас. Как ты все здесь? Сейчас сейчас я покажу, как делал. Я я не знаю, а. я я никогда не делал. Сейчас сейчас проверим. Вдруг вкусно. Мы немножко его сварим. Марка, 3 секунды более... и все готово. Технологично, технологично. Молодец. Вообще, ну хоть да? что-то. О, все, все достаточно. Есть. Вот так еще. Мы а -а -а. немножко оставляем. Чтобы горечи. Чтобы вот это горечь. Да? Вот так. Вот так. Все. жарим. О, да. Прекрасно. О, прекрасно. Добавляем чесночин. О, вот так. Давай сейчас руку Алла, да. О. Ой, какой вот. запах, Марко! О, мощнейший. Какой запах. Рукулизация. Мы... Нужно а, убрать? Да, да, да. Угу. Выключаем. У тебя самые красивые тарелочку, тарелочка, которую мы я видел в своей жизни. Сюда кладем капусту, так, соль и А нужно ее жмякать или не нужно? А можно. Можно. Но есть у тебя время. Если нет, тогда можно нет. Не Немножко жмякать. масла вот. и э, ложку. Вообще это редкое, что я наблюдаю, как кто-то готовится, потому что я либо готовлю, либо готовлю, я или тебя одна, очень или с кем-то. Очень хорошо, понимаю. Очень <с хорошо. Расскажу, как у меня идея. Я думаю, что мы на основе этого кладем это, потом лимончик, мощнейший лимончик, а сверху давай мощнейшее яйцо пашот с моцареллой. А? Но с, а -а -а. С, с этим сыром. Это для этого сыр был. Да, хорошо. Как ты думаешь? Вот Я эти... думаю, это будет вкусно. Я готова делать все, что ты скажешь. Тогда... Три, так три. Нет, три яйца или три яйца? Три яйца. Вот. Угу. Так, добавляем чуть-чуть, чуть-чуть немножко -чуть. с... сол. Перец сол. нужен? Ну, давай, есть перец? Есть, вот. Эй, красотищ, Черный. Красотища, красотища. Такая красивейшая. Чуть-чуть перца. Да. Вот и добавляем немножко нашу наш сыр, скажем наш сыр, ага. сыр вот так прямо. Много. И шау, куча куча. Марко, я потерялась. А зачем это? Понятия не имею. Мы будем это как-то разогревать, чтобы оно. Да, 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 да. Но это самый обычный кулек, он подходит? Да, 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 да. Это, это прямо, прямо обычный кулек. Да, да, которое... прям совсем обычный. Ой, вот, осторожно, осторожно. Я держу. О, спасибо большое. Аккуратненько. Аккуратненько, очень аккуратненько. Кладем наши желтки. Это будет очень нежно. Так. Завязываем его или просто на что-то вот. подцепим. Давай, вот. давай завязываем, давай завязываем. Вот так мы, вот, вот так вот. Кладем, кладем да, в горячую вот так. В кипящую воду. Да. Вот как и долго должно быть яйцо М -м, от Потому пяти... что это же очень важно не переварить его. Занимай. от пяти минут. Выкладываем. Аккуратно, ну без фанатизма, да? Мы же, мы же делаем что-то. Для, для нашей радости вот. потом наша зелень марга ты хоть и говоришь что дело не в красоте вот ну та. красиво же да засекала у -у -у -у. времени да у нас так, наше еще яйцо пошло три минуты прошло о смотри какая красота Да, да да сейчас прошло три минуты еще две как минимум слушай -ка, я думаю что она готова так подходит? Да-да, осторожно, осторожно, осторожно. Есть, это яйцо пашот для очень голодного мужчины. Это, это самый пашот из всех пашотов вообще в истории пашотства. Немножко. Масло. Солить будем, не будем? Перец у нас был. Соль перец там уже есть. Немножко. масла, чуть-чуть. У тебя орегано, и ничего не говоришь? Это был секретный ингредиент. Секретный ингредиент, это прекрасно. Вот, а ты говоришь, у тебя ничего нет в холодильнике. Вот смотри, смотри, смотри. Так изысканно, я не догадалась бы приготовить. Не может быть. Марка, я готова пробовать. Попробуем. Я попробую захватить и чеснок, и зелень, и капусту. Отлично. Вот, вот так. Отлично. Вообще. Так. так. Я... А я... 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 Хочу я... как-то это положить. Я, как обычно, попробую захватить все. Хорошо. Раз, я два... только... Подожди, подожди, мне на носочки поднимутся. На, на, на три. На три. Раз, Раз. два, три. М -м -м -м. Подожди, возьму лимон. Это очень вкусно, mm -hmm. прям очень вкусно. Mm -hmm. Уважаемые а? зрители, до свидания. Не, подожди. Потому что нам нужно покушать. Подожди, подожди, если вдруг вы тоже величайший человек, вы тоже, у вас тоже величайший холодильник, тогда напишите, мы приедем на проверку.